Здравствуйте, дорогие друзья! Тема нашего эфира – финансы и эзотерика. С вами сегодня Ирина Чихачева, практикующий эзотерик, мастер и учитель Рейки Фамрей, таролог, регрессолог и многое другое, что я умею. Но сегодня мне очень хочется поговорить с вами о финансовом благополучии, потому что финансовое благополучие и стабильность – это мечта многих людей. Поэтому многие сегодня имеют какие-то бизнес-идеи, стратегии, планы, которые могут изменить, естественно, жизнь к лучшему. И как бы приведет это все к повышению материального благосостояния. Такие мечты очень часто у многих остаются на уровне каких-то идей, каких-то нечетких перспектив. И многие просто боятся сделать шаг вперед, чтобы изменить свою жизнь. Или просто-напросто не знают, как это сделать. И вот это незнание, эти страхи как раз приводят к тому, что проще отказаться от своих идей, чем рискнуть и поверить в свои силы. Вот если у вас есть большое желание выйти на новый финансовый уровень, а собственными силами вам это не удается, добиться результатов, которых вам хотелось видеть, то, естественно, следует обратиться к эксперту, который точно знает, как это сделать. Поэтому сегодня у нас в гостях Оксана Гюнтер, женский финансовый коуч, эксперт по привлечению денег по-женски. Здравствуй, Оксана. Привет, Ирина. Оксана, мне бы хотелось... Да, спасибо большое. Мне бы очень хотелось, чтобы ты сегодня нашим друзьям рассказала коротко о себе. Да, меня зовут Оксана Гюнтер, я проживаю в Германии, у меня 3 детей, я 2-й раз замужем. Как Ирина уже сказала, я женский финансовый коуч. Почему я стала женским финансовым коучем? Потому что в свое время я смогла выбраться самостоятельно из большой финансовой ямы, и теперь я являюсь активным инвестором. У меня несколько с мужем недвижимости, я обучаю детей также финансовой грамотности. И в Германии я создала свой женский клуб, на котором мы обучаемся финансовой грамотности, а также играем иногда в финансовые игры, например, как кэшфлоу. Ну вот, кратко обо мне. Оксана, скажи, вот мне очень понравилось, ты сказал, что ты даже детей обучаешь этому. А как дети к этому относятся? Насколько они восприимчивы к этому? Дети относятся совершенно нормально. Очень жаль, что родители не разговаривают со своими детьми о деньгах. Например, у меня заведено так, что мне очень хочется, чтобы мои дети потом, позже, стояли стабильно на своих ногах. Мне хочется, чтобы те ошибки, которые я совершала, которые совершали мои родители, чтобы они это не повторяли. И поэтому мне хочется, как маме, конечно же, подстелить им какую-то соломку. Ну, соломку не в плане том, что дать им финансы, дать им деньги или то имущество, которое это. А мне важна соломка в том, соломка знания, чтобы они понимали. И вот, например, когда мы делаем с детьми первые инвестиции, то они очень радуются, что они получают какие-то дивиденды уже, да, что они видят, как их капитал вроде бы с маленький, они не вкладывают 1000 евро, например, не покупают акции, а вкладывают те деньги, которые могут себе позволить. Например, моя младшая дочка вкладывает, вот мы ей даем деньги на карманные расходы, и вот 25 евро, которые она получает, она покупает акции Кока-Колы. И вот буквально на днях она получила свои первые дивиденды и всем вокруг рассказывала, что она теперь богатая девочка и может потратить на свое удовольствие. Оксана, скажи, пожалуйста, а сколько лет твоей дочери? Дочке моей 9 лет, и мы вот буквально как полгода я начала ей показывать, как работают деньги, и она это очень действительно хорошо восприняла, и я знаю, что она рассказывает своим одноклассникам об этом, потому что, когда к нам приходят ее подружки, они у меня тоже уже кое-что начинают спрашивать. Представляете, конечно, друзья, как это здорово, да, когда с такого маленького возраста мы можем обучить финансовой грамотности своих детей, насколько им будет проще жить. Ведь мы с вами из поколения, которое
ну, можно так сказать, немножко хромает, да, вот в этой области. Нас, честно сказать, нас не научили этому. И поэтому нам приходится сейчас наверстывать упущенное. И как здорово, когда уже грамотные родители, когда чему-то уже научились, как здорово, когда они уже и своим детям могут дать такие, ну, роскошные знания, которые в последующем будут давать свои эффекты, свои результаты. Хорошо, спасибо, Оксан. А Можно я что скажи, еще дополню кое-что? да, конечно, можно. А, Мы недавно, моей племяннице читали сказку про курочку Рябу. О, И это мне тогда значит пришло, совсем маленькая племянница, да? да, 2 годика, да. И мне тогда пришло осознание, о чем вообще эта сказка, да? Что это сказка о том, что не нужно, как говорится, убивать или уничтожать эм, то, что тебе приносит пользу, да? Например, у курочки рябы какой смысл? Что золотое яйцо дед мог бы продать его, да, и получить много еды, сколько ему надо, да, а он что, он попросил курочку, зачем мне это золотое яйцо, лучше простое, да, чтобы я был сыт. Так вот, а я своим детям сейчас говорю и как раз объясняю их друзьям, что каждый ребенок или вообще каждый человек должен иметь свою курочку рябу, которая приносит ему золотые яйца. И вот, например, мой ребенок, вот 9-летний, она уяснила смысл, поняла, о чем я хотела ей рассказать, что я ей хотела донести, и я ей показала даже вот на цифрах, элементарно на цифрах, что эти яйца, например, принесут ей через 10 лет. Например, через лет 10 ей нужно будет получать права на машину. И я ей объяснила, если ты сейчас будешь вкладывать даже 25 евро в месяц, то, посчитав эти сложные проценты, я ей показала, ты сможешь не только заплатить сама за свои водительские права, но еще сможешь купить и машину на эти деньги. Так что моей дочке понравилась такая идея. Оксана, я просто честно вот аплодирую, вот просто аплодирую. Спасибо. И мне хотелось бы, чтобы сейчас каждый наш слушатель взял вот эту вот супер идею и начал ее внедрять в свою жизнь. Меня как маму очень радует, знаешь, когда я прихожу, и она, мама, мама, покажи, что делают мои акции, да, и она открывает мой телефон, потому что у меня на этом телефоне, да, эти приложения, ее личный портфель, и она смотрит, о, акции упали, ну ничего, завтра вырастут. И вот уже ребенок понимает, что вот уже понимает работу биржи. Вот эту карусель, да, вот эти качели, он понимает, что если Да, есть да, упадок, то и будет, естественно, взлет. да. Оксана, вот скажи, пожалуйста, ты раньше была очень активным эзотериком. Ты проводила сеансы рейки, обучала различным эзотерическим практикам, проводила коллективные медитации. А почему именно так резко ты поменяла свой вектор направления и стала заниматься финансами и стала финансовым коучем? Да, спасибо за этот вопрос. Да, действительно, я раньше очень активно занималась эзотерическими практиками, но потом пришло ко мне осознание, когда-то оно всегда ко всем приходит, что нельзя только заниматься эзотерикой и запускать свой материальный мир, потому что происходит дисбаланс. А когда у нас не все сферы в гармонии, когда у нас одна сфера хромает, а другая, наоборот, более развита, то нет гармонии в жизни в своей вообще. Поэтому важно для меня понимание было, что нужно привести все в баланс. Да, нужно заниматься и тем, и тем. Поэтому эзотерику, конечно же, я не забросила, но больше окунулась, я хотела больше выучить вот эту материальную сферу, да, посмотреть, как это все взаимодействует. И, например, если говорить о женщинах, то немногие женщины вокруг меня, которые занимаются эзотерикой, а мне хотелось и им еще помочь, да, я человек такой, что я интересуюсь всем и вся, скажем так, да, и Оксан, вот ты только сейчас в своей речи сказала, что занимаясь такой серьезной наукой, как финансовый коуч, в принципе, ты до сих пор вводишь туда элементы эзотерики и даже квантовой физики. А не могла бы ты подробнее рассказать, как это у тебя получается? да, спасибо. Да, если заниматься только одной сферой, например, только финансами,
Но финансы – это не только подсчет, это не только цифры или ведение каких-то учетов. Финансы – это глобальность. Финансы – это работа с мозгом. Финансы – это привлечение, это энергия, да? И если мы будем просто работать сухой математикой, то движение будет, но не будет такого качества. Если же мы будем заниматься только эзотерикой, но не будем заниматься сухой математикой, хорошо, мы наполнимся энергией, мы привлечем деньги, но это будет тоже краткосрочно. Это я тоже убедилась на себе и убедилась тогда, когда занималась только эзотерической деятельностью. Все работает, но имеет какие-то свои рамки. Но если соединить эти два элемента, вот чем я как раз и занимаюсь, то это получается бомба. Да, такая нежная женская бомба. И это подтверждают тоже мои клиенты, которых я веду на долгосрочных коучингах, что именно вот эта целостная картина, да, наполнение энергии по-женски, введение домашнего учета, да, научиться визуализировать, это вот квантовая физика, да, когда ты визуализируешь, потому что я сторонник того, что у нас в голове, то мы и проявляем. Если мы интенсивно про это думаем, если мы имеем большую библиотеку в нашей картине мира, то желание происходит или привлечение денег происходит намного быстрее, намного качественнее и много. И вот я в этом убедилась тоже и на своем опыте личном, потому что все свои техники, все свои практики я пропускаю сначала через себя, потому что мне очень важно дать именно людям те техники, те работающие техники, а не просто так, чтобы человек сделал и ничего не получил. Для меня важен результат, для меня важно не количество, для меня важно в моей деятельности качество. Поэтому я всегда отслеживаю, даже после коучингов, как продвигаются дела у моих клиентов. Потому что мне важно, чтобы они это не забрасывали, а жили полноценной, счастливой, яркой жизнью. А Как без раз финансов это, к сожалению, никак, это никак. точно. Как раз вот я хотела и задать вопрос, ну, в принципе, ты практически уже ответила полностью на тот вопрос, который у меня созрел к тебе. Мы здесь четко провели аннотацию, что чем работа Оксаны отличается от работы других коллег. Как раз вот этот индивидуальный подход. Подход через сухую математику плюс эзотерика. Какие-то медитации, какие-то техники с визуализацией. Но я думаю, что Оксана сегодня нам обязательно покажет, как это делать. Поэтому я предлагаю для наших зрителей небольшую медитацию, которую приведет нам Оксана. И она в этой медитации нам покажет, как идет ее работа. Оксана? Да, спасибо. Знаешь, хочу еще немножко дополнить, что в моем арсенале очень много практик, благодаря той именно деятельности, которой я раньше занималась, эзотерикой. Я собрала большой багаж всяких медитаций, практик, и это мне очень помогает в том, что для каждого человека я подыскиваю индивидуальные практики, да, потому что практики, они подходят не всем, да. Кто-то, например, любит визуализировать, кто-то не любит визуализировать, да, кто-то любит, скажем так, медитацию, которая идет голосом, а кто-то тихую медитацию, когда ушел в себя и все, да. И поэтому я лично считаю, что все коучи, каждый коуч должен находить именно индивидуальный подход каждому клиенту. И мне кажется, у меня это получается. Ну, по крайней мере, так я сужу, когда я читаю отзывы своих клиентов. Ну, давай вернемся тогда к нашей практике. Сейчас я вспомню какую-нибудь ситуацию, которая важна для женщин. Ну, например, последняя моя клиентка сказала, что у них доход в семье хороший, но проблема состоит в том, что ей постоянно нужно выпрашивать деньги у ее мужа. Да, и за каждую вещь, которую она хочет и купить, или что-то с собой сделать, ну, скажем, макияж там или ногти сделать, ей нужно постоянно отчитываться.
перед своим мужем, зачем она это делает или сколько ей нужно денег вообще. Да, Поэтому я давайте думаю, что проведем. у нас Да. много таких, я думаю, сейчас перед экранами, которые действительно, может быть, попадают в эту ситуацию и довольно-таки часто. Поэтому я думаю, что очень тематическая такая медитация будет, нужная для каждой Да. из нас. Я лично считаю, что каждый человек должен иметь в распоряжении свои деньги, за которые он действительно ни перед кем не должен отчитываться, а тратить свое удовольствие. Ведь через удовольствие мы притягиваем больше денег или притягиваем больше денежных потоков. Поэтому это очень важно. Поэтому я сейчас предлагаю закрыть глаза и представить, что вы сидите дома на диване. Вы совершенно одна. Вы расслабленные, спокойно. Сделайте глубокий вдох и медленный выдох. Глубокий вдох и медленный выдох. И вот вы сейчас слышите, что к вам в дверь кто-то позвонил. Вы медленно встаете с дивана, подходите к двери. Посмотрите сейчас в глазок. И вы видите, что по ту сторону двери стоит ваш мужчина. А в руках у него букет цветов и бутылка шампанского. Вы открываете дверь. Ваш довольный муж входит в прихожую, дает вам нежный поцелуй, дарит вам цветы и говорит, что у него для вас есть сюрприз. И вы проходите снова в зал, садитесь на диван. Ваш муж куда-то ушел, и вот он заходит сейчас к вам с подносом. А на подносе вы видите бокалы игристого шампанского, вы видите букет цветов, какие-то экзотические фрукты. И он садится рядом с вами. Вы берете бокал шампанского, и он говорит, что у него для вас сюрприз. И увидите, как он достает большую пачку денег. Очень большую пачку денег. И нежно передает ее вам. И говорит, любимая, это все для тебя. Ты можешь купить себе все, что ты захочешь. Ты можешь потратить эти деньги, как ты захочешь. И вот в вашей красивой голове забурликали мысли. Вы прям видите, на что вы будете тратить эти деньги. Кто-то хочет купить платье, кто-то хочет пойти к парикмахеру, кто-то, может, хочет купить кольцо или какое-то другое украшение, а кто-то, может быть, себе хочет выбрать уже очередной отпуск или машину. Поиграйте со своей фантазией, подумайте, на что вы потратите деньги. И увидите, что денег столько много, что они не заканчиваются. И вы тратите, а их все больше и больше. Прям представьте сейчас, как ваш муж смотрит на вас такими любящими, искристыми глазами. Он рад, что вы рады. И он готов вам приносить еще больше денег, чтобы вы были всегда довольны, чтобы вы были такая мягкая, энергичная. Потому что ему нравится видеть радость в ваших глазах. Потратьте еще ваши деньги. А сейчас представьте, что вы даете своему мужу тоже нежный поцелуй и благодарите его за все те деньги, которые он для вас заработал и которые он вам принес. Сейчас делайте глубокий вдох, медленный выдох и сохраните это чувство наслаждения, чувство любви в своем сердце. И можете медленно открыть глаза. Ну, вот Мне такая не хотелось медитация. выходить из этой медитации. Было так классно и здорово.
Главное Спасибо, понимать, Оксана. главное понимать, что если что-то хочешь иметь, то нужно делать это, конечно же, регулярно. Если один раз провести эту медитацию, то, возможно, она сработает прям сразу. Но, как я уже сказала, это все краткосрочно. Да? Если вы хотите иметь постоянно, чтобы ваш муж вас баловал, то необходимо делать эту медитацию регулярно. Хотя бы раз в день, она небольшая, да? Хотя бы раз в день попредставлять себе. Да, вы представляете деньги, вы представляете мужа, вы представляете то, что вы покупаете на эти деньги. И представляете, вы активируете уже 3 денежных потока, да? И вы транслируете во Вселенную радость от того, что вы получаете. А радость – это сильные вибрации, которые протягивают еще больше то, что мы желаем. Вот это и называется квантовая физика, да, что подобное притягивает подобное. Если мы мыслим позитивно, мысли возвращаются к нам позитивом или позитивными действиями. И также наоборот, да, если мы негативно думаем или вообще ни о чем не думаем, то что мы можем получить, если мы не показываем во Вселенную, чего мы хотим. Поэтому, мне кажется, каждая женщина должна перед сном ложиться и мечтать, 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 мечтать. Ну, по крайней мере, для Правильно меня это моя мечтать. любимая привычка. Оксана, огромное спасибо. Я понимаю, что у тебя время очень дорого для тебя, потому что у тебя очень много клиентов, но мне все-таки хочется задать последний вопрос. О чем же все-таки ты мечтаешь и в чем ты видишь свою миссию? Я мечтаю, чтобы все женщины, ну, конечно, глобально сказано, чтобы все женщины на Земле были финансово независимые. Потому что в жизни бывают разные ситуации. Через многие я сама прошла. Это, например, развод или матери-одиночки, или потеря работы. Чтобы женщина не боялась, что ей не на что будет купить хлеб и молоко. Да, чтобы женщина была финансово защищенная. И поэтому мне хочется, чтобы каждая женщина в этом мире научилась грамотно распоряжаться своими деньгами, грамотно их притягивать. И главное, чтобы у каждой женщины была своя курочка ряба, которая несет свои золотые яйца. И чтобы их было много-много-много. Здорово, спасибо большое. Ну и в заключение мне хочется сказать, если вы хотите прекратить вечно экономить и считать каждую копейку, и научиться по-женски, с легкостью привлекать деньги и подарки, тогда вы попали в нужное место. Приходите к Оксане Гюнтер на групповое или даже на личный коуч, на групповые какие-то обучения или на личный коуч, и вы научитесь управлять денежной энергией и исполнять желания своего сердца. До новых встреч! С вами были Ирина Чихачева и Оксана Гюнтер. Благодарю, спасибо, до встречи.